И всем привет, дорогие друзья, вы на канале Король Лев, и сегодня мы с вами разберем такую тему, как шипение микрофона. Наверное, многие сталкивались с тем, что микрофон шипит, издает какие-то помехи, или фонит. Это хорошо слышно в Дискорде, везде, в общем, где нужен микрофон. Как эту проблему исправить? По крайней мере, это то, что еще показывает, воспроизводится на Windows 10. Поэтому смотрим. Заходим вот возле панели, возле пуска, нажимаем на лупу. И здесь вводим панель управления. Вот она. Заходим. У кого-то она может быть такой, у кого-то такой, у кого-то такой. Мне больше нравится вот с мелкими значками. Так, что нам нужно для этого делать? Вот на мелких значках это расположено где-то тут, сейчас. Вот звук. На крупных значках тот же звук. И на категориях звук будет расположен в... Так, сейчас это будет... Ой, это, наверное, будет муторно искать, поэтому советую всем на мелкие либо крупные значки переходить. Нажимаем на звук. У нас открывается вот такое окошечко. Здесь нажимаем на запись и выбираем ваш микрофон. Для начала, чтобы понять, от чего он шипит, не от чего даже, а чтобы исправить его шипение, желательно включить прослушивание. Я, то есть, слышу себя либо в наушниках, если у вас колонки, то на колонках. Так, дальше заходим в уровни. Вот мои настройки. И, у кого-то они разные, у кого-то это может вообще не помочь, но чаще всего помогает. Для моего микрофона это было довольно проблематично сделать, поэтому мне пришлось докупать поп-фильтры, всякое такое оборудование. Это даже не оборудование, а насадки для микрофона, чтобы он не фонил. Также, чтобы меня было хорошо слышно без фонов, я подключил усиление микрофона. Оно для каждого микрофона оно может быть даже таким, либо его вообще может не быть. Чтобы меня хорошо слышно, мне достаточно плюс 10. Дальше звук настраиваете также под свой микрофон. То есть, если я на 100%, то меня очень громко слышно и слышны фоны. А на 60% самое то. В основном я все рассказал. Вот здесь вот ничего не надо трогать, здесь тоже. Поэтому вот самое основное это прослушивание, уровни и все. Чтобы подключить прослушивание, заходим в прослушать, убираем галочку, нажимаем применить. Дальше я себя не слышу. В общем-то все. Ждите новых роликов. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось это видео и помогло это видео решить вашу проблему, подпишитесь на канал, ставьте лайки. В скором времени здесь будет выходить много очень видео. Так что всем спасибо за просмотр, всем удачи, пока.